Приветствую вас, с вами Зарецкий Роман, напарник Константин Половинкин. Сегодня мы закончили вот такой камин, не маленький. Топка у нас по ширине метр, по высоте 60 сантиметров. Топка сделана из шамотного кирпича огнеупорного. Также у нас в камине зуб. Камин работает идеально. Это говорит о том, что делают его профессионально и профессиональные мастера. Спасибо, с вами был Зарецкий Роман, Константин Половинкин.